Сейчас весь интернет полон разговоров о новом тренде тихой роскоши или скрытой роскоши. На смену хвастливым логотипам и марочным вещам, которые кричат о своей дороговизне, приходит мода на дорогие, но обманчиво скромные вещи. На люксовые бренды, известные немногим. На роскошь, которая не бросается в глаза и требует экспертизы, чтобы ее оценить. Интернет-теоретики ломают копья, хорошо ли это, надолго ли это. Но все называют это новым трендом. При том, что мы, человечество, уже неоднократно проходили через него. И однажды очередная волна тренда на неброскую роскошь, на сдержанную элегантность, была так сильна, что произвела полноценную революцию в мужской моде, отголоски которой мы испытываем до сих пор. Хотя прошло уже 200 лет. Сегодня я вам расскажу о великом мужском отказе, о периоде в истории моды, когда привилегированные мужчины всей Европы и Северной Америки дружно отказались одеваться в яркие, броские, богато декорированные и нарядные одежды, явно метящие ваш высокий статус, и упаковались в скромный стандартизованный костюм нейтральных цветов, которые они носят до сих пор. Выражение «великий мужской отказ» было придумано не историком моды, а психологом-фрейдистом. Английский психоаналитик Джон Флегель изобрел его для своей монографии 1930 года «Психология одежды». Он указал на точку в истории, когда высокопоставленные мужчины отказались от своего, казалось бы, дарованного природой права на яркость и броскость внешнего вида и перешли от шелков и золотых галунов, пудренных париков и мушек, красных каблуков и кружевных жабо к строгим функциональным костюмам темных цветов, однотонным практичным тканям и простым прическам, не требовавшим большой заботы, по крайней мере внешне. Мужчины привилегированного класса предоставили женщинам наряжаться, следить за модой, выглядеть как райские птицы, а сами поставили во главу угла практичность и сдержанность. При этом не то, чтобы они отказались от преимуществ, даруемых богатством, не то, чтобы они всерьез оделись в зипуны и лапти, но их знаки роскоши в одежде и, добавим, в обстановке и других предметов потребления перестали быть демонстративными в том смысле, в каком они были в предыдущем столетии. На это было сразу несколько причин. Для начала рассмотрим матчасть. Во второй половине XVIII века европейский мужской костюм, и я буду на протяжении всего рассказа говорить об одежде высшего класса, где существовала мода, выглядел приблизительно вот так, как отлично показано в фильме «Опасные связи» с Джоном Малковичем. Прекрасная работа художника по костюмам, весь фильм. Костюм состоял из открытого кафтана без воротника, жестокера, как говорили по-русски, надетого поверх камзола, такого длинного жилета, застегивающегося плотно, и кюлотов, узких брюк до колена на манжете. Под костюм надевалась белая сорочка с широкими рукавами и сборчатыми манжетами, шелковые чулки до колен и галстук. Туфли с широким, но довольно высоким каблуком украшались пряжкой. К костюму полагалась шляпа, треуголка с перьями или хотя бы с кокардой и более-менее декоративная шпага. Повседневные мужские костюмы шили из шерстяного сукна, парадные из бархата и атласа, часто узорного или вышитого. Почти все детали камзола и кафтана обшивались золотым или серебряным галуном, а манжеты и воротник сорочки отделывали кружевами. Повседневный костюм был менее декорированным, чем выходной, но все же он был очень, по нашим меркам, избыточным и неудобным, с обилием нефункциональных деталей, рядами декоративных пуговиц, кружевными манжетами и жабо,
и девчачьими цветами – голубыми, салатно-зелеными, сиреневыми. Я уж молчу о парике. Мы говорим, что такой костюм был неудобным, марким и нефункциональным, но мы имеем в виду жизнь придворного, чей функционал ограничивался, в общем-то, бесконечным досугом. И именно это должна была символизировать их одежда. По выражению Торстена Веблина, одежда правящих кругов выполняла сразу две социальные функции – демонстративного потребления и демонстративной праздности. С первого взгляда было видно, что господин, одетый в шелк и кружева, с белоснежными чулками и пудренным париком, во-первых, не может быть занят никаким производительным трудом, а во-вторых, имеет лишние деньги. Ваш костюм ясно и громко говорил о вашем статусе. Даже дураку и иностранцу было ясно, что он имеет дело с вельможей, с важной персоной, с человеком, у которого много денег и нет нужды работать. Мода менялась, менялись детали фасонов и форма париков, но общая идея оставалась неизменной. Легче легкого было узнать положение человека по одежке. И вдруг все меняется. На рубеже XVIII и XIX веков произошел концептуальный сдвиг в мужской моде. Властимущие мужчины отказались от ярких цветов и от сильного декорирования костюма, от сложных причесок и театральности в пользу сдержанной цветовой гаммы, простых силуэтов, естественных причесок и минимальной отделки. И современник Евгения Онегина одет уже, хоть и несколько помпезно и старомодно, но, по крайней мере, не как полный идиот с точки зрения современного подростка, а как дирижер симфонического оркестра. На нем длинные брюки, темный пиджак и жилет, волосы пострижены коротко, и хоть его цилиндр и похож на паровозную трубу, но на его шляпе нет ни единого пера, также и не видно ни единого золотого галуна на его костюме. После чего на протяжении 2 столетий формальная мужская мода не то чтобы совсем не меняется. Меняются пропорции, покрой фраков, ширина и посадка брюк, галстуки изменяют форму. Но в общем и целом современный жених на свадьбе не так уж сильно отличается от жениха времен Пушкина. При том, что женская мода сделала совершенно принципиальный скачок вперед. Может быть, не невестина, но даже нарядная женская одежда далеко ушла вперед, чего уж говорить о повседневной. А мужская мода словно законсервировалась. И буквально только в последние годы мы начинаем видеть признаки того, что мужчины неохотно и с трудом начинают отказываться от своего великого отказа, сделанного на рубеже XVIII и XIX веков. Подавляющее большинство мужчин Европы и Северной Америки все еще не готово носить пастельные цвета, цветочки и кружева. Максимум, на что они готовы пойти, это желтые носки. Самцы многих животных выглядят ярче и заметнее самок, но не гомо сапиенса. Что случилось? Причины великого мужского отказа – вопрос очень интересный и сложный. До последней четверти XVIII века Франция была безусловным авторитетом и аванпостом европейской моды. Но потом там произошла Великая революция. Она произошла не в один день. Это было десятилетие социального бурления, перемен идеологий, войн, восстаний, страшных репрессий и бедствий. И за это время не только французы, но и вся европейская интеллигенция усвоила здоровое отвращение к роскоши, замешанное на страхе за собственную шкуру. Вопиющая роскошь была первейшим поводом, приведшим старую власть на эшафот. Те, кто остался в живых, не спешили повторить путь Марии Антуанетты. Если ты хотел выжить, нужно было одеваться поскромнее. Но и когда репрессии против аристократов поутихли, прежняя мода не вернулась. Появились новые эстетические ориентиры.
До революции элегантности не существовало, заявит потом Бальзак в своем популярном троллинге «Патология общественной жизни». При старом строе внешность человека была сцеплена с его происхождением, и все это читалось по роскошности его одежды и дома. Но потом произошел буржуазный переворот, и взамен старой аристократии по крови Европа получила новую аристократию денег. Нувориши начали покупать особняки, бриллианты и роскошную одежду. И поскольку им нельзя было просто запретить это делать, как в XII веке, когда лицам третьего сословия могли просто законодательно запретить покупать определенные предметы роскоши, чтобы они не маскировались под аристократов, то первое сословие начало дистанцироваться от всех остальных другими методами. Изменились социальные знаки. На смену пышности пришла элегантность. Искусство неброского, неочевидного сигнализирования своего высокого статуса. А вы, конечно, скажете, что элегантность сигнализирует не статус, а вкус и культуру. Но в классовом обществе культура, хороший вкус и статус, к сожалению, сцеплены. Высокая культура – это не добродетель, а привилегия. Кроме того, эпоха Просвещения указала Европе новые идеалы. Пришло увлечение античностью с его любовью к природе, культом тела, натурализмом и визуальной простотой. Природные формы стали казаться красивыми, а все, что было наперекор естественному и органичному, начало казаться уродливым. Французские парки со стриженными в скульптурные композиции кустами и геометрическими клумбами сменились английскими парками, выглядящими как природа, но подметенная. На смену фижмам и корсетам пришли платья в стиле ампир, почти буквально повторяющие эстетику античных туник. Люди сняли поднадоевшие порядком за 200 лет парики, а в случае дам – огромные подкладки под начесы. И стали стричься под Древний Рим, под императора Тита, причем как мужчины, так и смелые женщины. Кстати, если вы услышите, что якобы мода на парики в 17-18 веках была вызвана эпидемией сифилиса, это полная ерунда. Это очень распространенное в интернете мнение, базирующееся, по всей видимости, на отдельном анекдоте про какого-то одного конкретного человека. Но это не было массовым явлением. Во-первых, потому что видимые симптомы сифилиса вовсе не обязаны проявляться и концентрироваться исключительно на верхней части головы. А во-вторых, вы понимаете, что женщины в этот период париков не носили, только мужчины. Вот это все – это ее собственные волосы. Разумеется, подбитые подушкой из конского волоса или шерсти. Но это начесы из ее родных волос, сверху припудренных. Все самые невероятные корабли на головах дам базировались на собственной шевелюре. Женщины не стригли коротко волосы под парик, как мужчины. А сифилисом, как вы понимаете, оба пола болели наравне. Так вот, к последней трети XVIII века парики постепенно перестают носить. И мужчины, как и женщины, просто припудривают собственные длинные волосы, а потом и это перестают делать. В 1795 году будет введен налог на пудру для волос, что эффективно вбило последний гвоздь в крышку гроба этой 200-летней моды. Близость к природе, телесная и моральная чистота и спортивность становятся новым стилем жизни в соответствии с заветами Руссо, этакий ЗОЖ того времени. В новый век и дамы, и джентльмены войдут без корсетов, без каблуков, без париков и с чистыми лицами. Но дамы, пережив моду ампир, предсказуемо бросились в ее противоположность, буквально уже в конце 1830-х годов создав умопомрачительные в своей абсурдности кринолины на конском волосе. Корсеты стали еще туже, а начесы еще выше. А изобретение анилиновых красок позволило даже небогатым женщинам смело экспериментировать со всеми цветами радуги и еще такими, каких в радуге не найти. Мужчины же, как тогда упаковались в черные сюртуки с белыми рубашками, так и застряли в них по сей день.
В мужской моде цвет сохранится только в армии. Мужчины с положением практически полностью откажутся от ярких тканей и на 2 века погрузятся в черно-серо-коричнево-синий тлен. Их жены снова поклоняются воскресшему Парижу. Но джентльмены нашли свою собственную модную столицу. Великобритания, благополучно пересидевшая политические пертурбации на континенте, пришла на смену измученной революциями и войнами Франции. Лондон, а не Париж, начинает диктовать, как нужно одеваться. Особенно это касалось мужчин. Мы до сих пор иногда называем классический костюм-тройку английским костюмом в память о революции, произведенной Лондоном в одежде и моде. На рубеже веков Англия становится законодательницей моды вместо Франции, которой сильно не до того. Трудно вести моду вперед, когда у тебя вся промышленность и сельское хозяйство в руинах. А у Англии экономический подъем и лучший на тот момент текстиль. Местная шерсть, то есть отличное сукно, а также практически неограниченный доступ к индийскому хлопку, новой стремительно входящей в моду ткани. Но кроме тканей, Англия начинает экспортировать на континент нечто нематериальное – стиль жизни. Несмотря на то, что Великобритания стояла в авангарде промышленной революции, британцы высших классов сохранили тяготение к загородной жизни. И этот помещичий стиль, простой, мужественный, практичный, деловитый, оказался очень в тренд новой моды романтизма с его «вернемся к природе и будем приносить пользу обществу». Противопоставление погрязшей в развлечениях фривольной и допрыгавшейся Франции и деловой и серьезной Британии было уж очень наглядным. Современный мужчина чувствует моральную необходимость быть полезным, быть продуктивным, крепко стоять на ногах, руководствоваться разумом, а не эмоциями. И у этого нового мужчины новый костюм, в значительной степени позаимствованный у английских помещиков. Простой сюртук с воротником, под который надет не длиннополый камзол, а короткий жилет. Длинные брюки из оленей кожи, заправленные в сапоги. Даже те из этих джентльменов, кто, строго говоря, ничем в своем стиле жизни не отличается от французских маркизов при последних Людовиках, уже не хотят выглядеть как смехотворные фаты прошлого века. Наступает эпоха денди. Слово, чья этимология до сих пор туманна, но все знают, кто это такой. Это Брамел. Современники сравнивали Брамела с Наполеоном, с Бонапартом, что сразу означает 2 удивительные вещи. Какой авторитет имел этот выскочка, внук камердинера, и то, что Наполеон был, оказывается, иконой стиля. Роль Джорджа, как его называли, Брамела, сейчас сильно преувеличивают. Почитать так кажется, что он единолично придумал моду XIX века. Но, как мы уже увидели, масса серьезных глобальных факторов была причиной этого процесса. Ни один человек все это провернул. Однако Брамел, безусловно, был важнейшей фигурой. И не то чтобы он изобрел современный мужской костюм, но он кодифицировал новую эстетику благодаря своему уникальному влиянию на умы и несомненным талантам. Он как бы подвел итог всем изменениям, происходившим на протяжении нескольких десятилетий на рубеже веков, и популяризовал их в среде людей, которые имели значение. Джордж Брамел был образцом новориша 2-го поколения, который не просто успешно усвоил образцы высшего класса, он стал их диктовать. Он родился в семье кондитера, выбившегося в личные секретари премьер-министра. Я не знаю как. Семья была очень богата, и Джорджа уже воспитывали как джентльмена. Он закончил Итон и по окончании школы уже был близким другом принца Уэльского, будущего короля Великобритании Георга IV.
И принц, сам будучи человеком умным, но вульгарным, с уважением относился к мнению своего изящного, остроумного и самоуверенного друга. И благодаря этой дружбе сын кондитера начинает диктовать всему лондонскому свету, как надо и особенно как не надо одеваться. Мы можем сколько угодно спекулировать об истоках личной убежденности Брамелла в ценности новой эстетики. Может быть, потому что он был буржуа, и поэтому он смог привить мировой элите такой буржуазный стандарт, как чистоту, и такую пуританскую добродетель, как цветовую сдержанность. Или у него просто было меньше денег, чем у людей его окружения. Или он просто обладал отличным вкусом и талантом к нетривиальному брендингу. Но благодаря Брамеллу визуальная простота костюма перестала быть синонимом бедности. Элегантное платье все чаще хвалится за минимализм украшений, за лаконизм палитры. Качество ткани и пошива ценятся выше, чем дороговизна и броскость материалов. Простота роскоши сменяется роскошью простоты. Нацепить на себя килограмм золота с бриллиантами просто. Сложно сделать так, чтобы черный суконный костюм безо всяких украшений сидел на тебе как произведение искусства. Брамелл сформулировал аксиому, которую впоследствии будут приписывать многим модным авторитетам. Если народ глазеет на вас, вы одеты скверно. Непосвященным ни к чему знать, кто ты. Достаточно, чтобы тебя узнавали посвященные. Брамелл фактически постулировал необходимость этого тренда тихой роскоши, с которого я начала свой рассказ. Каждый его предмет одежды казался простым и неброским, но они были скроены и посажены по фигуре идеально и с миллиметровой точностью. Его пресловутые широкие накрахмаленные галстуки, и тут я охотно признаю за Брамеллом пальму первенства. Это он изобрел эти невероятные подпорки для подбородков джентльменов. Так вот, они были уложены в складки, казавшиеся естественной непринужденной мятостью. Но на деле они требовали в буквальном смысле слова часов аккуратного укладывания и плессировки. Вы, возможно, слышали популярный анекдот о том, как один из друзей зашел к Брамеллу и застал его перед зеркалом, завязывающим галстук. И он был окружен разбросанными по полу десятками уже помятых и отброшенных галстуков. «Это наши неудачи», – прокомментировал невозмутимый камердинер. Брамелл был очень остер на язык и не стеснялся изящно хамить вышестоящим. Он стал безусловным авторитетом и начал навязывать всей европейской элите свои принципы нового минимализма, внешней простоты, базирующейся на безукоризненном контроле и качестве. Интеллектуализм становится модным принципом. Нужно быть достаточно умным и развитым человеком, чтобы оценить новую мужскую моду. Дьявол в деталях. Чтобы их оценить, нужен наметанный глаз. Простофиля и глупец просто не поймет, в чем фишка. Женская мода будет очевидной, впечатляющей, броской, потому что женщины – это слабый пол. Слабый, в том числе и умом. Мужчины скрывают свою эстетику. Она только для своих, для посвященных. Все они начинают составлять нечто на вроде мужского клуба, включающего в себя всю Европу и цивилизованную часть Америк. Появляется униформа цивилизованного человека – классический костюм. Фрак становится великим уравнителем. Не только на балах, но и во всякой социальной ситуации мужчины, все мужчины обрежаются в стандартный, одинаковый для всех черный костюм с белой рубашкой. Возникает стандарт мужского дресс-кода, сохранившийся по сей день. В XVIII веке на балу мужчины, как и дамы, могли себе позволить одеться в костюм того цвета, который им нравился, самовыражаться через моду. XIX век лишает мужчин свободы выбора. Черный для вечера, нейтральные цвета для светлого времени суток. Никаких кружев,
золотых галунов и, прости господи, набивного шелка. Мода почти не меняется. Неразбирающийся человек не сможет отличить дорогой мужской костюм от дешевого. Мужской отказ завершился. Отныне, чтобы загнать взрослого мужчину в рубашку с цветочками, понадобятся вилы и факел. Только 1970-е годы сдвинут этот столетний принцип и сделают это так неуклюже и звонкоголосо, что еще на 50 лет отобьют у мужчин желание экспериментировать с цветами и набивными принтами. Видимые социальные границы в моде стираются, обостряя границы гендерные. Надо заметить, что Флёгель ввел термин мужского отказа, рассуждая о гендерных знаках в одежде. Для него это был в первую очередь отказ от женственности в одежде, о том, что в XIX веке гендерные отличия в костюмах стали отчетливее и строже. И многие из вас, я думаю, охотно с этим согласятся, возражая против ткани в цветочек, кружева и пастельных цветов. Мужчина, скорее всего, скажет именно, что он не хочет выглядеть как девчонка. Современная молодежь, конечно, гораздо шире смотрит на вещи, но старшее поколение и традиционалисты именно так видят динамику мужской моды. Не как отказ от демонстративной роскоши, сколько отказ от женственности. При том, что не то чтобы в XVIII веке мужская и женская одежда были более похожи, просто сигналы были другими. К примеру, розовый цвет ассоциировался с мальчиками, а голубой – с девочками аж до середины XX века. Викторианских мальчиков одевали в розовый, потому что розовый – это смягченный красный, цвет военных мундиров. Цветовая половая дифференциация – это чистая условность. Точно так же высокий каблук первоначально появился на мужской обуви, на сапогах кавалеристов, и только через добрые 2 столетия перебрался и в женскую моду. Во многих культурах брюки являются частью женского национального костюма, а в других – юбка мужского. Нет ничего врожденно-женственного или врожденно-мужественного ни в одном предмете одежды. Окей, за некоторыми исключениями. Что действительно послужило причиной перемен в мужской моде, так это социальное давление. Страх перед гневом бунтующего народа, восхищение британским экономическим успехом, постепенное усиление протестантов, традиционно склонных к более скромной одежде. Вот что на самом деле стояло за великим мужским отказом. Не Браммел, не внезапно найденные идеалы мужественности, не страх, что тебя ненароком примут за даму. Классические денди, канонизировавшие новые отношения к костюму, но сохранившие изнеженность старорежимной аристократии, очень быстро вышли из моды. И Бальзак, все еще восхищавшийся в 1830 году, хоть и сквозь усмешку, гением Браммела, напишет жестокие слова. Становясь денди, человек превращает себя в часть обстановки собственного будуара, виртуозно выполненный манекен, который умеет ездить верхом и полулежать на кушетке, посасывая на балдашник своей тросточки. Но можно ли назвать такого человека мыслящим существом? Ни в коем случае. Человек, не видящий в моде ничего, кроме моды, просто глупец. А вы что думаете насчет великого отказа мужчин носить кружева, яркие цвета и украшения? Правда ли это утверждение мужественного стиля жизни, сурового, прагматичного, лишенного эмоциональности и излишеств? Или просто затянувшаяся попытка сегрегировать агнцев от козлищ, а элиту от плебса, замешанная на страхе потерять голову? Кто еще помнит малиновые пиджаки новой элиты 90-х? И что вы думаете об этой нынешней моде выглядеть как старые деньги? Пишите. На сегодня у меня все. Спасибо вам за внимание и всего доброго.